Две блондинки находят на земле зеркало и говорит: Боже мой, какая красивая девочка, а кто это? А вторая берет зеркало и говорит: Дурочка, это же я. На будильнице на это приходит. Там вже закінчиться будівництво, приходить до підрядника хазяїн квартири. Каже, слухайте, а скажіть, ось ви так побудували, а стіни не затонкі, якісь, ну якось ну дуже занадто. Він. Та ну ви що, там ще шпалери будуть, буде нормально. Вася, да. чого такий мрачний? А вчора сам з собою поспорив, що брошу курить. Ну і що? Попав на пиво. <звук> <звук> Стоїть ночі у дерева, так от облокотившись на нього. африканской внешности молодой человек, э, ну же совсем смуглый, идет пьяный мужик ему навстречу, а тут плачет. мужик такой смотрит на него, говорит, что говорит, этот? соскучился тебе на родину, домой хочешь? тут да хочу, так давай подсажу. что директор мебельной фабрики поехал Францию, у Париж. И с из Парижа, все же до него. Как там, Петр Иванович, как? Расскажите. Это что-то невероятное. Какие у них улицы, какие у них здания, какие у них чистота, красота, Вехвилева башня, яка... ну все, как-то так, знаете, не... ну как-то так красиво очень. А люди, які, люди, жінки, це взагалі сказка. Це такі, ну такі шикарні жінки, а зобразительні які. Я оце барі барець знаєш, вона ко мені поціла і так розумієш, що я не бельмеш по-французьки, -по і вона мені так рисує, бокальчик. Я одразу в'їхав на рівні вінця, вона випила так. Хе, нормально, все. Потім так рисує мені сигарету. Я їй бах, сігаретку, вона Потом Потім так два таких чоловічка, отак от вони зблизились. Я поняв, пригласив її на танець, ми потанцювали, Хе, а потім вона раз і рисує кровать. І отут вона поставила мене в тупик. До сих пор не можу понять, откуда вона узнала, що я директор мебільної фабрики. Nee. Писательку Господу запрошує до себе, знаєш, тракториста Степана. Каже, значить, Степа, завтра їдеш до Лондона, каже. Ж, на, шо, каже, нащо? Поїдеш по, на повищення кваліфікації. Ото будеш там майстерство своє повищати. Так я ж англійською мовна, а що там знати? Будеш повільно говорити, руками махати, всі зрозуміють. Поняв, поняв. Все, вперед. Гетвіка аеропорт з двома валізами, знаєш, знаєш, ні? З двома валізами, хлопець такий. Хрестик цей, знаєш. Руку піднімає. Таксі. Раз таксі під'їхало, він. Закинув всі такі. Отель Хілтон. Собі думаю, ну о! <різь> Казали. <різь> Приїжджає, розрахувався, підходить до Мене звуть Степан Нечіпоренко, адміністратор. А мене Микола Лисенко. Той... Так ты что, украинец той? Ну, так чего ж мы с тобою англійською балакаємо? <реклама> <реклама> Приходит сын домой, у него серьга в ухе. Папа говорит, что это такое у тебя? Он говорит, серьга. Он ну, знаешь, сынок, Серьги носят или голубые, или моряки, пираты. Ну что-то корабля я за окном не вижу. Приводит, значит, сын домой девочку. Мама, познакомься. Это моя девочка Лена, она Эма. Будет жить у нас. Мама смотрит такая с ног до головы. Сынок, а где Лена хочет жить? Мама, она Эмма, она не хочет жить. <с judgment> Жена мужу, ты елку вынес? Вынес, вынес, что ты пристала? Ну все, теперь иди за другой, через три дня Нового года. <research> А, <сёк> там, приходит, значит, Доня до да папы и говорит, папа, папа, только не волнуйся, сядь, папа, только не волнуйся. Была у врача, врач сказал, что я беременна. Тут, боже мой, боже мой, от кого, Доня? А вот это врач мне не сказал. <сёк> <сёк> Попросила э, Мария Ивановна принести детей в школу Девчих животных. Ну и там, кто там канареечку принес, кто там соловья, кто просто попугайчика. Смотрит, Вовочки, змея лежит такая. Она говорит, Вовочка говорит. Ты же говоришь, змея, ты это самое, в своем уме, она петь вообще будет, ты, что ты ее принес? Он, будет, будет, Мариван, берет ее за хвост, разматывает, обсол. Снегопад, снегопад. Дети вообще любят, им свойственно подражать взрослым, да, и вот такая зарисовка в детском садике, подходит такой штымп Саша, пятилетник такой же, Ирочки, говорит, Ирка, Послал мне, говорит, ты баба горячая? Она говорит, точно не скажу, Она говорит, но ну, когда с горшочка встаю, пара идет. На уроке учительница диктует предложение. В углу скребет мышь. Вовочка тянет руку и кричит, Мария Ивановна, а кто такой в углу скр? Бескрыжный спуск, чемпион света, уйдя да, на световой рекорд. И тут я обгоняю, значит, новый наш Украины с, с детьми-паровозиком. Тот в шоке. Спускается, каже, я только что установил новый световой рекорд, а вы меня обвигнали с детьми и паровозиком. Вам не страшно, каже? Мне не, детям страшно, они же не бухают, Спілкуюся по інтернету, каже, в мене, ну нам два други каже, в мене кошеня таке класне, Мені подарували кошенят, маленьке, таке біленьке, Він каже, о, клас, фоткай мені прийшли. Він каже, то Та, немає фотика, так відскануй. <рігум> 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 Три друга встрічаються, я свого кота назвав пенопласт, А що? Ты топил, топил, а он всплывает и всплывает. Говорит, <реш> уникальный типок. Говорит. А я, говорит, своего бумеранг назвал. В смысле? Я его выбрасываю, а он все время возвращается. Я его выбрасываю, а он возвращается. И на третьего. А я своего назвал Жордана Бруно. Все так... Ну ты садюга. Говорит, да не, он просто на звезды любит смотреть. Стоит за вот так вот в лесу такой. Подходит к нему волк, говорит, «Заяц, что ты делаешь?» Тот говорит, «Да не могу понять, это говно или пластилин?» Волк такой забирает у него. «Фу!» Говорит, «Заяц, это говно!» Заяц такой, «Блин, я думаю, откуда у меня в заднице пластилин?» Летит комар, Должан, весь из себя и с мыслями о том, с кем бы сейчас совокупиться. И тут смотрит свинья. И он за всего размаха в свинью вошел. А свинье в этот момент что-то в нос попало. И она так... Брррр, и он такой тихо, тихо. Летят две пчелы. Одна другой говорит. Осторожно, тут где-то должен быть шлагбаун. Дура, я знаю баун. Сидит наркоман перед зеркалом, в хлам вообще там, не непонятно. Вот, и такой, тут я, и там я. Тут я, и там я. Тут я, там я. Звонок в дверь. Кто там? Я. О, и там я. Бабка рассказывает, она говорит, мне вчера, говорит, в автобусе, говорит. Наркоман в сумочку залез. Я вначале не поверил, а потом открыла, сидит. Тоже в автобусе заходит, наркотик тоже вжалился, так зашел в автобус, смотрит по сторонам, нашел одно место свободное, пришел, сел и втыкнул, так и И тут следующая остановка, заходит бабушка по сторонам, посмотрела, все места заняты, и тут молодой человек, она стала возле него и стоит, смотрит, а он не видит ее, не раздуплится никак. Она стояла, стояла, когда надоела, говорит, вот, пожалуйста, молодежь. Будет гад сидеть, лишь бы голову воротить, глазки закрывать, лишь бы не уступить старику место. Сволочь ты такая. Ну что ж ты можешь, не можешь место уступить пожилым женщинам? Або вообще старуха стоит перед тобой. Он так раз глаза поднимает, говорит, бабушка, я ногу потерял. Она, ой, ой, дура я стара, боже, какая старая дура, ну вот вечно я ляпну, что не не в попа. и постоянно вот все со мною таке, вибачь, сынок. Смотрите, у нее две ноги. Говорит, гад, скотина, что ж, ти, що ж ти, сволоч, ты, что ж ты, сволочь, брешешь, ты гадюка, у тебя две ноги. Он говорит, а было три. переполненный трамвай, людей биток, сидит молодой человек. И тут в, тр... в троллейбус заходит дедушка такой, ну старенький уже, с палочкой. Вот он становится рядышком, трамвай едет, шатается, дедушка шатается, ему сложно стоять. И трамвай постепенно начинает бунтовать. Ты вот, маленький такой, блин, вот, уступи же, дедушке место. Он же на войне там воевал за, за то, чтобы вы жили, светлое будущее имели, там и все такое там. Немцев стрелял, там, дедушка там, где уважение к старым людям и все такое. Мальчик слушал, слушал, слушал. Ну, встает же уступить дедушке место, дедушка сказал, о, данки еще, он данки, я, я. А ты знаешь, когда водитель Камаза сдает задом, нет? Там хлопець вийшов допомагає. Правіше, правіше, правіше. Лівіше, лівіше. Раз, О, а тепер вийди, подивись, що ти не робив. Тролейбус, куча народу, всі ну, кишить народу. І мужичок здержався і пукнув тихонько. Вонь стоїть жахлива, люди всі їдуть. Невозможно простяг в автобусі. Сидит молодая девушка, значит, на, на, на стульчике. И этот мужик, который, собственно, и сделал это все. Девушка, такая молодая, не стыдно тебе? Ну, вой, на весь автобус. Как вообще можно? И мальчик сзади этого дядьку, чик-чик. Дяденька, ну это же вы пукнули. Я его тут отмазываю. родильный дом, заходит главврач, утренний обход, он подходит, палата, значит, там девчонки лежат, значит, смехотухи всякие, там, рассказы. Он подходит, милочка, как дела, да нормально, все хорошо, аппетит, желудок, все, пульс нормально. Когда дома держать? Говорит, 10 сентября. Отлично. Подходит следующий. Как у вас дела? Нормально все, да? Никаких там жалоб, ничего. Когда дома держать? 10 сентября. Опа. Пошел третий. Те же проблемы, все. Ничего, проблем нет. Хорошо. Когда дома держать? 10 сентября. Он к 3 к 4 к 5, все 10 сентября решили рожать. Девочки, я что-то не могу понять, что это вы все решили рожать 10 сентября? А, доктор, а мы вместе Новый год встречали. Из рекламы. Раньше я была толстая, но врач мне посоветовал лечь на операцию. Вот, и меня прооперировали, теперь я толстый. Пациент приходит к врачу. И говорит, доктор, у меня такая проблема, мне вот э, все кажутся гомиками вокруг. Тут, говорит, ну боже, говорит, э, в чем это выражается? Говорит, ну, говорит, ну я не знаю, говорит, я на все смотрю, говорит, и вот мне везде, говорит, кажется, гомик. Говорит, ну, боже, ну вот на картину, говорит, посмотрите, а на картине э, гуси летят клином. Гомики, о, ну как гомики, это же гуси, да они летят друг другу в задницу смотрят, тут, боже, говорит, а, а вот, говорит, э, Другая картина, Бурлаки на Волге, говорит, что вы думаете, когда смотрите на нее? Гомики однозначно, а здесь-то почему? Ну они такие там все трутся друг об друга такие что-то потные. Ну а на меня вы смотрите, что вы думаете? Ну гомик вы однозначно гомик. Чего вы так решили? Ну чего вы тут повешали? В связи с кризисом завод по производству медных тазов накрылся собственной продукцией. Телефон звонок. Алло, алло, в доллары продает? ну, продаем. почему? Ну, по 6. О, слушайте, это обменник. Та это друкарня. Если раньше парень на новой иномарке, это просто респектный чувак, то сейчас, девушки, будьте осторожны. У каждого парня на новой иномарке висит кредит на 5 лет. Судят маленького мальчика. Що він знасілував жінщину. І всі ж виступили, виступили. І мама тут виходить, говорить, судді дорогі, этот, прокурор, двакати, суддя. Э, кого ви судите? Посмотрите, ребенку. Ребенок як від них зносило чим, отцем. А він так до мами повертається, на ушко, мама, не тереби, бо програємо процент. <ріпи> Следователь, ви ви этот нож? Да. Ага, вы его наконец-то узнаете? Ну да, вы мне его уже три недели показываете. Стоит отряд заключенных перед начальником колонии. Ну и начальник. Товарищи заключенные, поздравляю, сегодня у нас в тюрьме Пасха. Все ура, класс. В честь праздника Каждый из вас получит от меня по яйцу вот этим железным прутом. Приходит Эль Кравчук в суши-бар, заказал рыбку. Через несколько секунд пришла вторая часть поговорки. Снятый фильм Никиты Михалкова, да? Француженка приезжает в глубокую Сибирь, такую, селится в какой-то гостинице. И вот она, связи никакой нету, она письмо написала, и подходит к так называемый рецепшн, И говорит, письмо, письмо, письмо. На нее смотрит. Она письмо. Она а", и указывает дверь туалета. Она как? Она тоже там. А тоже из рекламы вот это. Я не знаю, здесь она шла или нет. Делми, что мы приготовим сегодня нашим, нашим мальчикам? Папа, папа, смотри, мама опять з майонезом Короче, <реш> <реш> шествия таке йде велике, знаєш, в Америці. Попереду барабан, за ними якісь машини з клоунами, за клоуном, <кхід> якісь там. Вершники, потім слони. І за слонами йде хлопець собі, там, є, біля нього йде така тілешка, він з тілешкою йде, і відро, ну, типу, сюди відро там, чи в цій тележці, і собочок собі збирає. Якщо там кунь там, чи слон, там, щось, то він собі збирає, щоб воно <кхи> чистенько було. Тут підбігає до нього інший хлопець і каже, слухай, е, Джон, він такий, так. А ти хто? Каже, та я каже, Майкл. Ми з тобою вчилися в одному коледжі, пам'ятаєш, за одною партою сиділи. А, да да, пам'ятаю. Так, каже, а що це ти? Шов? Та каже, та от працюю, нормально каже, все нормально заробляю. Скільки заробляєш? Каже, так каже, заробляю 1700 сімсот доларів каже, в місяць. Нормально мені, нормально. Слухай, давай я тобі буду давати дві. Нічого не треба робити, будь-що. Що? Щоб за заради якихось 300 доларів кинув шоу бізнес. Коля, короче, рассказывал однажды, у него был концерт в колонном зале дома Союзов. Вот он стоял за кулисами вместе с такой певицей грузинской солистской Большого театра, которую звали Маквала Касрашвили. Это сложно, конечно, запомнить, но тем не менее. Маквала Касрашвили, народная артистка Грузии, солистка Большого театра. И подходит к ним ведущий, такой старичок, пожилой, известный всей Москве, обаяшка, дедушка, и говорит так и так, говорит, «Милейша, как вас представить? Она говорит, понимаете, самое главное не перепутайте фамилию. Вы, он говорит, ну кто же вас не вас знает, вся Москва, вы любимица всей Москвы. Значит, как вас? Она говорит, солистка Большого театра, народная артистка Грузии Маквала Касрашвили. Он говорит, все, все нормально, и пошел объявлять Ну, Коля стоит разговаривает, и вдруг слышит со сцены, говорит, а теперь, дорогие друзья, перед нами выступит наша всеобщая любимица, народная артистка Грузии, солистка Большого театра Макака Насрадзе. Коля говорит, что у меня так слегка подогнулись ноги от этого неожиданного, так сказать, выпада этого конференции. Он повернулся к ней и говорит, и ты после этого пойдешь, говорит, выступать. Нашла на она гениально совершенно сказанное. сказала. Она сказала, пять минут побуду насраться. И пошла, как королева.